Я с очень большим удовольствием послушал все доклады. И многое с моей точки зрения и опыта нашей клиники очень остается дискутатором. И я смотрю несколько по-другому на все вещи, касаясь и на индустриальной Почему мы занялись Травмы грудной клетки? Это было Годы. В Киеве умирало 18,6% после операционного периода, в основном молодых людей, это с 18 до 40 лет, и как-то понизить или что-то было непонятно. Но к этому времени, к 66 году, клиника имела опыт плановой хирургии и исправления последствий анистримых ранений 240 у 242 пациентов после Великой Отечественной войны. Они были достаточно хорошо проанализированы, и оказалось, что все эти оперативные вмешательства последующие выполнялись в основном с развитием тяжелых, но рецептических осложнений, поздних кровотечений, с инородными телами, в том числе осколками, пулями, органическими телами, плевротаракальными свещами, таракальными свещами, пищевода, легочно-плевральными и так далее, и так далее, и так далее. Вот, что нас заставило, в общем-то, заняться в мирных условиях э, организацией специализированной помощи. Правда, на это ушло 10 лет. Да, 10 лет. Мы ходили по учреждениям, начиная с управления здравоохранения, ЦК, ОРКОМ, но ну, все имеющиеся структуры с готовыми цифрами и с показателями. В конце концов никто не отозвался, мы начали принимать и организовали на добровольных началах, на энтузиазме, чтобы нам привезли хотя бы несколько больных, которые получают Киев в порядке скорой помощи. Нас никто не заставлял, и никто не соглашался. В конечном итоге организована была специализированная помощь в 1975 году. У меня есть пару слайдов, но я мог бы их показать, и думаю, что покажу. С того, что не было дома хирургу, было бы поручено курировать эту помощь. Правда, ну мало думал, имеющими за плечами две тысячи с половиной плановых операций, в том числе одних только аппендектомий более трех с половиной тысяч, потому что круглосуточно коллектив был возраст, возрастной, прошел войну и не очень интересно было всем этим заниматься. У нас двое молодых людей, последующий также профессор Гоя, который сейчас в Чехии уже на пенсии, не работает, тоже широкой подготовки. приема и оказания помощи в полном объеме. И так продолжаем до сих пор, в том числе, включая отделение политравмы, которое было создано э, в 1999 году. Крыса. А? в 99 Да. Ну и имея опыт, мы оказываем помощь поступившим и сразу же в полном объеме оказывается помощь. Нам удалось организовать отделение тоже дискуссионно. Я не претендую на последнюю, как говорится, инстанцию, но мы создали уникальное отделение по структуре, которое состоит из начала сейчас 50 боев, до 40, где работают. Таракальные хирурги, они уже прошли подготовку по общей хирургии, где работает нейрохирурги, где работает э, травматологи, где работает подготовленная обычной рентген, эндоскопической, с круглосуточным обеспечением, это прежде всего лапараторка и бронкоскопии, которая играет не последнюю роль в плане как профилактики, так и лечения осложнений со стороны питательной системы. Вот эта служба работает в круглосуточном режиме на протяжении всего года. Поэтому Вадим Григорьевич, который сделал доклад информационный такой и так далее, и выход, мы были подготовлены морально, и коллектив был подготовлен тоже. Что касается боевых травм, я хорошо знаком, и у меня много приятелей есть, как в институте Склифосовского, так и в институте Дженнелидзе, и мы, являясь как бы конкурентами, но мы шли разными путями, абсолютно. Что касается повреждений живота, Тут все связано с этапом доставки, скоростью доставки. Вот это главное. В мирных условиях это проще. Это быстрая доставка и сразу же устранение, и полный объем первичной операции. В военных условиях это не надо оперировать на этапах. Главное восстановить дыхание и кровопрочность. Вплоть до наложения зажима. И все. Кишечник. Валкая, выведи кишечник наружу ушей, наводящие швы, больше ничего не делали. ты не в состоянии следить за пациентом в условиях районной, скажем, больницы. Все остальное должно делаться на госпитальных базах. Тогда мы получим совершенно другой результат. Ведь damage контроль, он ценен тем, что он выполняется одной и той же в условиях от нашего на следующий посуточно, как говорится, и мы не доводим до негроза печени, как об этом были представлены, вот, э, и в докладе было доложено, что безусловно осложняет и выполнение повторных, ну 9 операций держать, 9 суток держать, там полотенце, салфетки, все что угодно, по э, там, прикомпонированной печени, конечно, все что угодно разогреться. И очень сложно потом оказывать, если грудная клетка многое прощает, то живот малейших каких-то осложнений он не прощает. И это заканчивается, как правило, ребенком. Современные методы диагностики, они возможны только на госпитальной базе. Я, например, вот по Майдану, я сидел в компьютере за монитором, компьютер был, за. Я видел части больных, ход раневых раней, ход э, ранящих предмет, где они локализуются. Поднимал трубку, звонил на операционную. Пожалуйста, обрати внимание, вот такой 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 канал. Пожалуйста, обрати внимание, вот тот то -то. Да, иногда и народных тел искать и не нужно. Терять время не нужно, когда идет большой поток. Я с этим согласен. Хотя, тогда, когда под точная диагностика, и ты уверен в хирурге, а коллектив отработан, и по крайней мере, ответственные хирурги это прошли, огромный опыт набрали, огромнейший, но только абдоминальных ранений. У нас прошло более полутора тысяч с исходом, начиная с 1,2% до 3,2% и 2,5% если рассчитать на все. И то увеличение процента было связано с тем, что считались на процесс обучения. Когда один кто-то оперирует и выполняет много операций, безусловно, опыт приобретается и исходит. То есть многое, я к чему самая самое главное дискуссионное. Дыхание, кровотечение. Что касается повреждения полых органов, любые пути не выполнять каких-то суперопераций. В том числе и на желудке. Наводящие швы от права. Потому что ты не будешь за меня заниматься этим на следующий сутки. в условиях района. А госпитальные базы все возможности делать в полном объеме. И будет совершенно другой выход. Другой выход оказание помощи э, пострадавшим во время воен получения военных прав. Что касается грудной клетки, мы тоже шли по пути полного устранения повреждений и практически никаких не имеет осложнений. И последнее. Как-то критично отношение к сварке. Вы знаете, мы занимаемся сваркой 11 лет. Небольшой опыт огнестрельных ранений, мы имеем опыт применения сварки. Но при осколочных ранениях и повреждениях разорванных легких, Сварка является незаменимым методом по герметизации легкого и остановки кровотечения. И потом еще, не обязательно рану легкого ушивать. Нужно произвести точечный гемостаз, аэростаз, используя компрессионный метод остановки кровотечения. Это ожерелье из крови и воздуха. И оперировать, вот когда это быстро, это труднее гораздо, чем уже прошел этап какой-то, когда аэростаз и гемостаз, особенно альвеолярный гемостаз, он практически все травмируется. И тогда рана становится сухая. Ну и потом еще правила существуют. Нельзя оперировать, если давление ниже 80 мм тут нарастал. Нельзя проводить. Наступает, как когда-то сказал профессор Колобородько, это один из крупных специалистов нашей страны по травме брюшной полости выливается последние 20 кубиков крови, которые догнать ей невозможно. Невозможно. И вот тогда мы теряем боль. А хирурги всегда спешат, руки идут впереди головы. Ну и тренирование. Тренирование – закон один при тренировании, что, где бы не делали операцию. На какой любой другой области. Это тренирование по короткому Каждый раз постановка дренажей должна выполняться индивидуально для каждого пациента и по короткому пути. Тогда вы получите совершенно другие результаты в плане развития последующих осложнений, в том числе и донно-септических осложнений. Ну вот, пожалуй, все. О чем бы я хотел сказать, хотя это... Конечно, можно дискутировать, возражать и так далее. Вы будете тоже правы, имея свой какой-то опыт. Мы имеем колоссальный, просто колоссальный, десятки тысяч спасенных больных. И, скажем, в Москве, вот была прямая, я буквально минуту, мы проводили конференцию онлайн. Мы у москвичей учились в свое время. А когда проводили конференцию и сравнивали наши результаты, то у них на сегодняшний день по Москве результаты лечения в институте Склифосовского, травмы грудной клетки, объединенные, как произолированные травмы, так и сочетанные 24%. Это не добу. У нас этого нет. Там у нас были лоббисты, которые были у нас в клинике. Говорят, а почему в Киеве не так? Почему у них летально снижающие? Почему у них больные не ни, ни умирают среди доставок? И это правда. Я даже не сдержался и говорю, как, почему 24%, проводя конференцию эту онлайн, что поздно это остался, что еще и там. И еще одно. Обследование должно проводиться в полном объеме всеми возможными силами. Вадим не сказал, но он великолепно представил доклад УЗИ на этапе транспорта. У нас приемный покой как таковой не существует. Только регистрация. Остальное быстрее, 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 быстрее. Диагностика и там, где надо, операционная или в реанимации. А приемный покой – это задержка. Задержка больного. Он лежит с каталки на каталке. И еще один прием. Больные нам сообщают, больные, то есть скорая помощь, это данные договор, что везут тяжелого больного. Его везут и прямо в эту зону Скажем, ранение сердца. Более 300 ранений сердца в санкт там где-то около 8%. Никто не верит, а это так. Скорость оказания Бога. Ну, полигон. Спасибо, друзья.